Добрый вечер. Начинаем нашу пресс-конференцию. Игорь Рахаев, главный тренер металлиста. Комментарии, затем вопросы. Пожалуйста. Сегодня провели два разных тайма. Первый тайм и второй тайм. Очень первый тайм ослабленно вышли, второй тайм более-менее собрались, показывали хороший футбол, хорошую игру. Так что вот так. Давайте. В першому таймі сьогодні металіст встановив антирекорд, який вообще виповнює сложно. Ні одного удару погрозу, ні одного заробітного погрозу, все-таки Ну, Тільки розслабленість, тільки це. А чим ви поясните, скажіть, будь ласка, скандали із Зорею? Ви чули, що говорить тренер Зорі перед цим і тепер, ну, от те саме в Луцьку, що металіст працює сутями? Чи можете ви щось... Я послати? не коментую моменти. Кто это говорит? А за что мне стыдно должно быть? А за что мне стыдно должно быть? Зарею, который. Подождите, стоп, подождите, стоп, стоп. Зарею не было пенальти, который он кричал верни дуб. Или не было пенальти? Тренер зарею извинился. Сейчас то же самое здесь будет. Откуда я знаю, что было сегодня? Что было? Что было, что было, что было сегодня? Это ваше мнение. Возьмите диск, посмотрите, а потом комментируйте все. Спасибо большое. どこ,こでこもどこでこもどこでこもどこで